И всем привет, с вами Индира. И мы продолжаем играть в игру Фрэнбол. Мы стали деревом. Че тут? О, об... я обожаю бумажные вертушки. Эти огромные. Вау, это тот жук, который нас отнес, да? Давай с ним поговорим. Нет, вы не можете войти. Закрыто. О, закрыто, я не знала. Что за этим про... про... Проходом. Библиотека, конечно же, но она закрыта. Возвращайтесь зимой или осенью, тогда она будет открыта. Эй, ты, говорящее дерево, то, о, что я отвел к Палондросу? Что я отвел к Палондросу? Ладно, увидимся. Хм, мне пора, Сара, увидимся позже, пока. Так. Угу. Так, давайте тут посмотрим, что тут. Ничего себе, немного страшно, но красиво. О, лодка летающая! Пипец. Так, что тут написано? Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Плам-плам-плам. Так, а это что? О, красиво. Очень красиво это что? А, а вот это Помните, тогда я снимала прошлое видео, и мы вон там были. И стали так, там красивым деревом. Давайте пойдем куда-нибудь. Например, сюда. О, прикольно. Вау. О, тут с ним шашки можно поиграть. Давайте поиграем. О, крошечные фигурки. Черные и белые. Ну, давай. Привет. Добрый день, дитя. Что вы делаете? Война вот-вот начнется. Что? Война? Ладно. И я не вижу смысла бессмысленным. А что вы имеете в виду? Присоединяйся, дитя. Я дам тебе золотую монету, если выживешь. А если ты выживешь. Присоединиться в чем? Так, давайте это читать не будем. Я хочу сразу поиграть. Да на Иначе... нету, если выиграешь. Что скажешь? Да, конечно, какие здесь правила? Разместишь три фигуры по диагонали, горизонтали или вертикали и выиграешь. Используем механизм, чтобы узнать, кто начнет. Играешь. Конечно, похоже на крестики норики которые мы играли в школе. Но зачем вам отдавать мне золото, если я выиграю? Время золота, я очень стар. Ребят, сори, что-то мне нос давно заложил и стала чихать, но это очень не заболела. И вижу уже очень долго. Я просто хочу весело провести, провести время. Понимаю, что сыграем. Так, так он начинает. Блин. Например, тут. Тут. он ну, сейчас тут позади. Ага, я теперь тут. И тут. У нас нича, короче. Блин, ура, я. М блин, я думаю, маганизм. Мега Маганизмы. Так, если я сейчас так сделаю, он по-любому может выиграть. Так? Да, он не выиграет, все не выиграю же никто. Так, надеюсь я... Ей. Тут. Тут. Фак. Ладно, тут. Просто тут. Ей. Тут. И сейчас тут поставят по-любому. Он... Нет, все, я выиграл. Давайте заработаем несколько монет. Ладно, увидимся, когда я заработаю. Хорошо. Так, я заработала сколько монет. Серьезно? Одну монету? Пофиг, ладно. Но я несколько раз выиграла. И, короче, мне почему-то показалось... Пост... Да, короче, пофиг. Давайте куда-нибудь... Куда? Куда-нибудь куда -куда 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 пойдем. Так, давайте сюда, например. Так, мы продолжаем. Так. Может, я делаю что-то не так? Как это работает? Ладно. Очень странные часы. Где цифры? О, лимончик. Или что это? А, это одуванчики. Текс, Это какой-то клуб. Ой, ёпты-рысоты. Что это за Ничего себе. Что вы такое? Вы выглядите как феи из моих книг. Это, знаете, что эти, вот эти, вот это существо, короче, представляете, я, когда мы были, это, где мы были? Фак, ладно. Омбак, Мариан, Горго, Омбак, Хралда. Да-да-да. Господи. Воин солнца, создание из почвы. <laughs> Ужас. Вот свободный путь вселенная осветит тебе правдой, а тебя правдой. А куда вы все идете? Мы продолжаем наш путь к жизни. Да прибудет с тобой свобода, мой друг. Вселенная постоянно творит волшебство. Ты сама полна волшебства. Но я хочу знать. Странно, мне кажется, <къем> что вы знаете все на свете. Мы свет, мы повсюду. Какие ответы ты ищешь? Я хочу знать, кто убил моих родителей. Почему монстр охотится за мной? Правда придет к тем, кто ищет. Твой путь к истине бескрайний. Ты живешь в мире, который повернулся к тебе спиной. Ты слишком слаба, чтобы узнать правду. И сильна, чтобы отпустить ее. Ого, как мудро. А как дерево может плать? О, плакать? Сори. Так, но... Дорогая, не грусти. О, хоть что-то услышали от него. Нам нужно идти дальше. Так, ну. Да, котик, ты прав. наконец то ла -ла -ла, мне нравится эта песня. ла Нравится почему-то эта песня, не знаю. Так, опять ты. Не хочу даже с ним разговаривать. А, они опять тут, блин. И сейчас немного бесит. Там я видел часовщика, где часовщик, и может он поможет. Вот он. Здравствуйте, что вы делаете? Как будто котик убегает, а это за ним гонится. Работаю над своими часами. Часами. Представляете, работаю над своими часами. Часами работаю, типа. Понятно. Сэр, вы знаете, где я могу найти великого ошибника? Нет, мирс. Я делаю часы, чиню часы, слушаю часы. Тик-так. А вы знаете, где находится гора Котром? Кот, смотрите. Кот. Гора Котром существует в зимнее время. Иначе это обычная гора. Ага. Я не могу ждать до зимы. Король сказал, что Волшебник будет в горе Котром. Блин, бесит. Рам буду читать. Корам. Понятно? Э, тебе не нужно ждать зимы. Это абсурд. Время не бесконечная слоистая реальность. Блин, фок. Слоистая реальность? Сло... Да, правильно. Звучит здорово, но мне... Что мне тогда делать? Иди к часам и поменяй время года. Просто поменяй его. Где находятся эти часы? А это мы уже видели? Так, они сломали. Вот они. Сломанные часы это безобразие, бедные часы. Вы должны мне помочь. Прошу, почините их. Мне нужно домой. Я иногда не чиню часы просто так, иначе моя жизнь пропадет зря. О чем вы говорите? Я беру одну золотую монету. О, о, вот, вот. Так, вот монета. Там да, сначала ты должна переложить... Сэр Часовчи, хотели бы починить мои часы? Замен этот кусок золота и во имя времени. Я умоляю вас принять предложение. Конечно, это было восхитительное предложение о работе. Очень страстно. Отлично. Пойдемте к большим часам и почините им. И почи, починим их. Господи, как будто паук. Правда. Судья, ты говоришь, что не будешь а? Mm, ты была права, часы сломаны. Вы ведь можете их починить? Конечно, секунду. Он как будто, он просто трогает дерево. Ой, пары! <гас> Вы видели? Это камалы, камалы! Если не знаете, кто такие камалы, сейчас мы договорим. Сумочка появится, я вам покажу. М да. М -м О, вот. Что такое? Похоже, эти часы кто-то повредил. О чем вы? Я имею в виду, что их сломали. Это аморально. Я думаю, мне нормально сломать беззащитные часы. Зачем кому-то их ломать? Камалы. Вот, видите, видите, видите? Камалы, зима, гора Котрым, камни, много причин, мисс. О, о чем вы говорите? Я не понимаю. Камалы, злая тьма. Они работают на Ремора, жуткую черноту. Рэмор, это кто, интересно? Только Камалы могут здесь находиться. Единственное зло у нас в округе. Это меня не удивляет. Ремер хочет получить камни но я не понимаю для какой цели эти камни не имеют смысла в его королевстве а камни в зимнем времени Ремер это огромный а ремер это огромный черный монстр маски козла Мертвого... Мертвого, к... мертвого козла да ты его знаешь да думаю из-за него я попал сюда понимаете я человек. О, человек теперь понимаю. Мне тоже нужны камни. Они мой способ попасть за домой. Надеюсь, еще не поздно. Вот почему тебе нужно попасть в зимнее время и отправиться в город э, в горе котром. Да, именно, я должна поговорить с великим волшебником и одолжить камни. Что ж, а, хм, что ж, я все починил. Дам, я дам тебе кое-что для удобства. Вот, о, что это? Это пульт управл... управления часов. Ты можешь отправиться во все четыре времени года, просто повернув его. Окей. Так, это просто бла-бла-бла. Я хочу уже использовать... И попробовать эти часы, реально, будьте осторожны Я уже осторожен Когвинт а что, мистер Когвинт Кстати, я Фрэнк, скоро увидимся Пока, наконец-то Ну-ка, зи... ну осень, а зима, чё? О Тут чё? А, он тут сидит так, ладно, пофиг. Сейчас ничего, ладно. Зимой вообще тут ничего нету. Опять и не достали. Ну-ка, лето. Так, закрыто. Это весна. А нет, смотрите, сейчас я вам покажу. Вот это весна. Вот это лето. Вот это там дальше осень и зима. Ну-ка, я хочу сюда. Так, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Пора идти. Надо, нужно как какой-то какой билет. Давайте напишем, что ли, или что объединить с этим. Извините, ребят. Говорю, чихаю вообще.